Он сейчас загорится, увидишь. Он стесняется камеры жестко. Я чуть это, пацанка что ли? Да, я даже ломаные зубы показывал. Astra хэтчбэк, 2001 год, Opel Astra. Так, у нас такие вот работы предстоят. В общем, нужно будет поменять гидрокомпенсаторы, поменять вот этот вот кожух, потому что он не может правильно ГРМ выставить. У него здесь вот этого окошечка нету. Вот здесь царапинку сделали, более-менее выставляют, но это его не устраивает, нужно его поменять. Дальше нужно будет поменять маслонасос и дальше там мелкий сопутствующий ремонт. Что мы здесь будем делать? Подрывать будем голову, также поменяем, поставим новую прокладочку, вот. И в общем все вы увидите. Дальше небольшой такой обзорчик состояния машины. Машина повидала, конечно, немало. Но хозяин гонщик. Хозяин здесь не местный парень. Вот. Любит гонять, любит летать. 2001 год. Ну, тут плохо видно, ну и хрен с ним. В общем, вот такая вот машинка. Вот. Мы уже чуть-чуть подразобрали, и дальше на видео все вам покажем, чего, как дела обстоят, покажем вам, в каком состоянии старые гидрики они подстукивают, и новые также. Как все это будет происходить, все вы увидите. Уже чуть-чуть подразобрали. Дальше что тут у нас? Вон, пиздец. Ёб твою мать! Твой? Мертвая? Не знаю, блядь, я так напугался, что... Она живая, братан? Живой. А что с ним это? Я так напугался сейчас, что это? Охренеть! Короче, куда-то она... А как она там оказалась? Я не знаю, снизу залезла. Давай ее вытащим, бедолага, там она лежит. Она не укусит, интересно? Я не знаю, я боюсь. Живая она, реально. Она живая, но я сам боюсь, она может сейчас... Давай уже сначала Кися, ой, ты бедолага, как ты там оказалась? Иди ко мне, Все, Кися. не трогай. Да вытащить надо. Давай головку снимем. Сначала работа, потом кошаки. Ты что, дурак, что ли? Надо вытащить. Офигеть. Ты пока головку не... Достанем ее. А, идиот. Как? Вот это вопрос большой. Давай Сейчас достанем ее. Как мы ее достанем? Давай головку достанем и потом уже... А может снизу? Кися. Жалко ее, жалко. Иди ко мне, иди. Можно застрелить и все, и потом Да по не, запчастям доставать. да какой по запчастям? Она живая, она боится, понял? Конечно, все, Борь, не пугай, пожалуйста. А снизу не вариант ее достать? Нет, там на гранате ее кишки. Да? Ну не кишки, нога, блин. Нога? Она походу вот Мы отсюда сейчас тогда. снимем вот это все, потом если будет доступ, там будешь доставать. Давай. Этот, как его называют? Головки. Болты от головки уже почти открутили. Все, освободили. Сейчас мы будем ее снимать вместе с спускным коллектором. Ну, как всегда. Как обычно, да. Перед этим еще кожух снимем. Потому что эту запчасть на замену. Вот этот кожух будем менять. Ну, и после снимем. А потом уже достанем кошку. Боимся, если сейчас будем вытаскивать, то можем Да, я думаю, мы поранить её. уйдем, она сама выйдет. Да не, вытащим ее. Жалко бедолагу. Это старый советский динамометрический ключ. Если она не выйдет, завтра утром достанем. Да не выйдет. Это еще покусает потом, блядь. Ты знаешь, как больно делаются от бешенства прививки? От столбняка, от бешенства. Нет, откуда мне знать? Вот. Мне никогда не делали, так что я с Столбняк этим... тоже не делали? Нет, что это такое? Я вот когда руку порезал, в Москве мне делали столбняк. Бля, как это больно. От чего ты порезал? Просто порезался и все? Или кошка тебе? А, нет, такие вещи. От заражения. Не, такую фигню мне не делали. В общем, покажи наш ключ динамометрический. Это советская техника. Такие. 100 на 200
на 2000. Короче, вот так вот. 600 это 25, да, получается? Мы считали, мы уже знаем, эти головки протягиваются 3 раза. И последняя в 600. 200, 400 и 600. И потом еще разочек нужно будет протянуть. Кошечка лежит, отдыхает. Так, головку тоже сняли. Ну, нужно будет проверять. Нагар, да, какой-то такой? Ну да. Сильный. Что-то после капиталки тут Не это... похоже, да? Ну то, что капиталка... Посмотри на это. Я-то верю, а вот то, что... Не, я ничего не говорю, но что-то вот такое вот. Не знаю, что это. Нагар А ты напор- сильный. Че, поршня вообще плохо? У него лили, походу, форсунки. Поджаренные поршня. Да. Накладка железная. Вот от нее, получается, не подойдет, что ли, на Нексию? Там же мотор такой же, Должен правильно? быть. А там на Нексии только паранитовый, получается. Нет, не подойдет. 1.6 поршня увеличенные. А, Ну, сука. это же 1.6, а тут 1.5. Нагар сильный. У меня движку хрен знам сколько лет, у меня такого не было. Не было. Да, и Недавно Вадика мы тоже делали, снимали. да, вот у нас был контент насчет Ланоса, можете посмотреть и сравнить. Аналогичные движки, только Да, все то объем же самое, на да. 100 грамм больше. Этот 1.6, а тот 1.5. И тот 100 лет не разбирали, а этот, ну, как бы, 1030-40 или там 50 ну, была капиталка. И нагар очень сильный. Форсунки, походу, лили как могли. Ну, смотри, у меня есть еще одно предположение. Да. Аж слышно, что он щелкает. И плюс еще эти видно, маслосъемные кольца. Вот она видно ее. Вот. Ну и кольца видно, как так-то. Я вот это не могу понять. О, стучит, братан. Я прям пальцем чувствую. Да, да, так. Во, даже слышно. Слушай. Вот мы на твоей щелкали, не щелкало же. Тихо. Может даже не на камеру не слышно будет. Смотри. Во. Очень сильный. Ну ладно, нагар мы спишем на то, что у него форсунки лили. Но он же так не мог ездить всю дорогу, Нагар, правильно? знаешь, откуда берется? Когда Хона нет, у тебя эти Масло маслосъемные- подбивает. маслосъемные не работают, а у тебя и туда, и сюда хуячат. Да? Да. Ну и вот и все. Просто ему вот везет, что он туда дорогое Масло заливал. дорогое масло льет, да, и поэтому это все говно двигается бесшумно. Хотел скинуть на то, что форсунки лили. Ну, тут так тоже не получается. Поршневая стучит, ее слышно. Кольца маслосъемные видно, вот они. Достаем кошку, короче. Кися, иди ко мне. Кися, она вот здесь, голову. Блин, как ты туда залезла, Кися? Ну ты тоже, бля. Ну, подожди, мне надо снизу видеть, чтобы, может, там лапой зацепилась там. Лапы вывернула лапу. свободные ходят. Точно? Да, я спустился. Не мявкой? Нет, она боится, понял, она какой мявкать. Да, хомут освободим. Давай. Так, освободи ее. Так, освобождаем кошку. Как она туда залезла, конечно, это тоже было тепло, наверное, там, а и зашла. Ну, просто холодно. Сейчас вытащим ее. Да иди сюда, ну что ты, дурная, что ли? Бери за живот, чтобы вдруг Да что-то щас. поломало. Нет, не поломает. Иди. Ну она здоровая. Ни хрена там тигр. О, кися!
Ну не... Смотри, чтобы обратно не зашел. Вот я... Поставь на пол его. Все, да все. Ну, давай. Все. Вон иди к печке погреется, пусть он там затекло все. Хорошая кошка, слушай. Это кошка или кот? Не знаю. Вот смотри, яйца есть? Какая, я ее домой заберу себе. Да, он дом найдет пешком. Не, Знаешь, я коты здесь. возвращаются же. Дай-ка оттуда хлеб, воду. Ну, а так вот теперь у нас сервисный питомец есть. Да, наконец-то. У нас свой контент. Наконец-то. Спасли мы кошку эту. Или кот, я даже не знаю. Неизвестно. Он сейчас не будет есть, стресс. Скорее Покушай, всего. покушай. Да не свети ему в глаза. Все, в общем, кошку спасли. Можете спать спокойно.